Там, где пехота не пройдет, И бронепоезд не промчится, Тяжелый танк не проползет, Там пролетит стальная птица, Пропеллер громче песню пой, Неся распластанные крылья, За вечный мир последний бой, Летит стальная эскадрилья. И если надо, жизнь отдаст, как ладока. Фабрика луч парализована. Производственные ворота перекрыты. Так, еще распластанные крылья, За вечный мир последний бой. Летит стальная эскадрилья, За вечный мир последний бой.

Хозяин. Ну, ну это все, и водители, все это. Ну, да. Снимите, снимите. Объясняют, ему говорят, что ехали часто, вот, людей много. Вытолкнули ее на тротуар. Это специально или Специально. Вот так вот тоже надо было заехать. Я заезжаю направо. Я снимаю. Заезжаю направо. Направо мест всегда было. Начал разворачиваться, да и все. Дайте мне снизу направо на работу. Сейчас пробую. Дайте, у меня сегодня две грузовых машины. Забор сегодня заезжает сюда две хворы. Под, под Поворачивает направо, что он видит? Забор, перерыта дорога, дорожное полотно. Возьмите, зайдите на территорию. А здесь при ну а подавайте блокировка? в суд, Роман? ребята, вы подавайте в суд. Почему а вы? не вызываете? Уже, чего а вы, чего ну, вы и не и вызываете? Чего да, вы не вызываете? Причем? Разбираю вы, а хорошо, вы хорошо, что вы приехали. Вот корреспондент. Я вызываю вас хорошо знаем. я вас уже хорошо вызываем. Я вызываю ГАИ. Полотно перерыто. Дорожное перекрытие испорчено, перекрыто заборы. Идемте посмотрим, зафиксируйте. Я хочу заехать на работу направо. Я дергался туда-сюда, машина заглохла, стоит. Все, ребята, если ребята. У них есть три въезда. Ну, перекрыто, да. Есть один въезд, второй въезд. Третий въезд, Да пускай не будет. Пускай. Подождите, есть три въезда по схеме. Да какое правопорушение? У меня э, машина, да, не работает. Есть въезд. Один, второй, Я от вашей помощи отказываюсь, я жду своего питания. Мне сейчас надо это как на Я Там вон машина заехала только что. Заезжай, У меня налево левое крыло личный вес к Питским подписан. через центральный Ну, пожалуйста, у него схемы, у него Но. схемы у на заезд. Одна, мне. вторая, четыре схемы заезда. Четыре схемы, поставил вы ну, пожалуйста. Я, я исправлюсь, сделаю машину, въезд на территорию, открытый. Заезжайте, пожалуйста. Я, я, жду как бы, свои техпомощи. Там, где пехота не пройдет, и бронепоезд не промчится, Тяжелый полк не проползет. Легковушка проходит. Не более того. Так, конфликт разгорается. Так ми зараз роблю операцію продають. Зараз коли як вийшло. Як він викуповував цю землю в договорі продажі, було вказано, що він трудний дорога. Це ці виїзди, нарома можна показати, а як видавали державний акт, ви так самі розумієте, хлопці пропустили цей. І він зараз мотивує тим, що це моя земля, я нічого не знаю. А де, де, де оце директор? Директор? У другий директор. Так? Начальник охорони. Начальник охорони. Чи директор охорони який? Я вам розкажу ще один такий фокус, який би вам нікому в голову не працював. А там он яма. Він зараз міцивий. А там от яма. Взяли, засипали щебенком. Що ви думаєте, він сказав, що він зробив? В охрані сказав 200 гривень штраф і викопали назад яму. Розумна людина таке зробить. Вам би в голову це прийшло? Я, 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 а? Сказав, так не буде. Ні, таке думаю, що все. <решев> <Пусть> возбуду, <пустим> я что <не маю, пустим> будет? Я ее что, строю или что? Я буду разблокировать. Я разблокирую. Вы машину уберите. Вы мне не дайте проезжать по Никто вам доселе. ничего не даст. Хозяина нет. Он сейчас отъедет. Приедет с ним, решается. <пустим> Так У чому конфлікт взагалі? Що тут відбувається? В чому конфлікт? Значить, я і от варич Медведюк являється власниками будівель. Згідно, от я зараз заключив договір з міською радою, значить проїзд, так називаємо земельний сервітут, проїзд йде по, по території, е, ну, будемо говорити, то, що викупив Карпінський. Але йому при продажі, яка міська рада йому продавала цю землю, вона вказала, що це земельний сервітут. А Карпінський хто такий? А це власник е, цього мебільного хазяйства. І він викупив, будемо говорити, от ворота візні, буквально там метрів 10. От зараз взяв і це треба зайти з тієї сторони, що ви хочете подивитися. А ви звідки? Правозахисний центр свободи. А я знаю вас, таку вже спомню, що це знакоме. От ви зараз можете, якщо пройти, як з тієї сторони, були, ви ж були тоді в останній раз. Як він зробив не він, а він через територію жінки там зробив проїзд. Ну то часно земля, яка не має ніякого, ніде в неї не записано, ні в міській раді проїзд. Ну, це треба з тієї сторони, щоб ви могли побачити. Без там, я вже був там, проїзд там там Та не мужкувати, вже немає інше яму перекопати. Да? Це ж я розказував, хіба розумна людина зробить, а там от яма, засипали щебенки, договорилися з уадом, щоб зробили ремонт дороги, так треба в мас дійти, щоб сказати, вихопите назад яму, бо це моя земля. І от люди всі, які до нас їдять, клієнти говорять, ви можете в кінці-кінці яму засипати. Буквально в п'ятницю до його приїхали клієнт, до його звернулися, кажуть, Геннадій Іванович, я може, привезу і засиплю цю яму. Ви не маєте права, це приватна власність. Така машина ця, звідки ля тут взагалі? Чия вона? Ну, хазяїна, люди. Це така акція протесту, чи що вона думає? Ну там ну, що тут? Нам треба їхати. Ну там ще, допустимо, борить на, на крайній випадок, там ще можна проїхати легковою машиною, а грузовиком чи краном, а в його все обладнання по 10 тонн. Чим він його будемо У Мене станки стоять по 5-8 тонн. А пипрем лучше, зараз может работать? Працювати? А працювати у него у рота и пройти может, проехать, так как мы не можем. Что в машина. Проверит вашу машину на рабочем состоянии. Ну это же за все мы получите. Мы сейчас и вы эксперта, а то что это ваша машина рабочая. Вы понимаете? Все это сфотографировано, И все. И заплатите не надо. вы заплатите тем людям, которые вот здесь, которые на сегодняшний момент блокировали. И все. И все. А чего вам не платят? Значит, вы были не правы, не Чего мы не правы? Что ты орешь Закрой свой рот. Орешь. Я А я, я тоже на если вы не со стороны действующего руководства делать что-то значит, вам должны быть все на пути. Раз вам ничего не компенсируют, значит, извините, вы не хотите. Логика. вы бандитскими методами пользуетесь. Ну, постойте ради того. Вам не стоит, я еще раз говорю, просто заплатите тем, кому помешает. Не надо. Хотите, чтобы... Ну, на похороны стоит, ему надо машину взять. Ну, как, ребята? Ну, это ж... а, а, да, машина а, где машина Сейчас все, там вот, Это вы этой машины? А, а? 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 а. а. это водите да, водитель. А как вы тут опинилися? Что, что это оно такое? Я с утра заезжаю на территорию. Получается... Если взять через главный въезд движение по моей территории, должно, должен совершить поворот направо. Это где? Вот это главный въезд, да? да? Вот это, через этот главный въезд. А вам куда нужно проехать? А, а мне нужно на территорию Гранд Авто, то есть вот по территории направо. Нужно заехать. Заезжаю, въезд закрыт блоками, перекрыт э, ограждением, перерыта э, канал испорчено. Это вот мы блоки видим, да, вот эти Да, да, да. Испорчено полотно, то есть полностью заехать, начинаю выезжать, разворачиваюсь заглох, машина не заводится. А с... с той стороны там же въезд вроде бы. Ну по схеме 4 въезда. Да. Все рабочие, да? Все должны, да, все рабочие сказали, что все рабочие. Один-то точно рабочий, можно без проблем заехать. Все остальные не пользуются, не знаю. То это не акция протеста, это случайно заглохли здесь или как? Ну, скажем, у меня вот такая акция протеста проходит уже давным-давно. Но у меня свершилась вот такая вот ситуация. Решаем. То есть тут есть конфликт, да, между конфликт, владельцами? Конфликт изначально был, до сих пор не разрешен. А между кем и кем конфликт? Карпинский, Геннадий Иванович и все остальные фирмы... Это которые... «Фабрика Луч», да, Карпинский? Да, это «Фабрика да. Луч». И все остальные фирмы или сталкивались, или будут сталкиваться с этой проблемой. Проблемы постоянно есть. И что с ездом, что с электричеством, что есть. Любая... Любая... Скажем так, структура, которая дает работу, дорога, электричество, газ, все блокируется, все препятствует в этой работе. Работы нет. Клиенты на сегодняшний день приходят к нам. Я вот стою с самого утра. Десяток клиентов не могут заехать на территорию... Это в Грантаута, да? Да, в Грантаута. Просто-напросто я уже показываю другие въезды. К нам заезжают. Скажите, фура пройдет через другие въезды вообще? Нет. Нет. Я уже, скажем так, 18 лет стаж... Водителя. А через эти ворота фура проходила? Через эти, да, спокойно проходила. А к вам ездят фуры или только легковые? Конечно, легководим? мы занимаемся грузовыми автомобилями, как и поставка у нас идет фурами, так и ремонты. От ремонта отказались, потому что фура не может сюда заехать. К складу мы оформляем заявки, доставка до склада, до дверей. У любого поставщика можете спросить, мы выезжаем своей техникой на территорию дороги и совершаем кучу всяких препятствий создаем на главной дороге, потому что разгрузка осуществляется на дороге, центральной дороге, где трехполосовое движение, в нужно задом подъехать, или выезжаем совершенно на другую территорию, или ну, осуществляем загрузку-погрузку прямо непосредственно на проезжей части. Машина долго здесь будет стоять? Ну, ждем так механика. Ждете механика, да? Да. Она не заводится, да? Или не что заводится, нет? да. Могло показать. Понятно. То есть, я так понял, что в течение какого-то времени непродолжительного машину уберут, да? Мы будем в стараться, любом случае, да. да. Ну, спасибо. Мы отомстим и будем правы Пропеллер громче песню пой Летят распластанные крылья За вечный мир последний бой Летит стальная эскадрилья